Так, это видеоопрос для тех, кто вообще это видео просмотрит. Согласно новостям, в Словакии, в Кошице, немецкая компания открыла завод по ремонту танков, которые будут разбиты на войне в Украине. Так вот, мне интересно, как вы думаете, будет ли в Украине обстрел железнодорожных узлов, которые ведут на Кошицу, чтобы сюда не могли поставлять по железнодорожным путям танки, которые были подбиты? Ну, например, вот такой вопрос.